Отличительной особенностью устройства является современный процессор Ambarella A7, позволяющий добиться наилучшего качества изображения, создан на базе двух плат, каждая из которых отвечает за видеорегистратор и радар-детектор соответственно. Благодаря такому решению удалось создать устройство, не уступающее аналогам по характеристикам, но в более компактном корпусе. На верхней левой части корпуса расположены кнопки управления радар-детектором, на фронтальной части снизу расположены кнопки для навигации по меню. Слева находятся два выхода – Mini HDMI, Mini USB 2.0, слот microSD с поддержкой карт памяти объемом до 64 ГБ. Регистратор имеет Full HD разрешение и оптическую систему стеклянных линз с углом обзора в 140 градусов, что в совокупности с графическим процессором Ambarella A7 гарантирует получение превосходного изображения при любом освещении и любой погоде. Запись видео начинается сразу после включения комбоустройства. Во время записи кнопка «ОК» выполняет важную функцию — защищает текущий ролик от перезаписи. Видеофайлу присваивается статус «Защищенного», и при циклической записи этот файл не стирается. Зажав кнопку «Вверх», можно выключить и включить микрофон во время записи. Кнопка «Вниз» позволит вам отрегулировать яркость дисплея во время движения. Обширное меню позволит пользователю настроить комбоустройство под себя. Можно установить желаемое качество записи, выбрать продолжительность циклической записи, чувствительность G-Сенсора, включить датчик движения выключить метку скорости, установить персональную метку номера автомобиля. Обладает возможностью тонкой настройки скоростных фильтров индивидуально для каждого пользователя. Фильтр AMS-PD сделает устройство беззвучным при движении ниже заданной скорости, за исключением оповещений об обнаружении стационарных радаров из базы данных. Оповещение будет показано на экране. Рекомендуемое значение 40 км в час при движении со скоростью ниже фильтра EOS PD полностью отключается оповещение о приеме сигналов радарной частью. Сохраняется только оповещение о точках из базы данных GPS. Рекомендуемое значение 30 км в час. При движении со скоростью ниже фильтра ACS PD устройство автоматически переходит в режим «Город-1», а это значит ниже чувствительность приемника и, как следствие, меньше ложных срабатываний. Рекомендуем поставить 50 км в час. Еще одна удобная настройка OSL. Допустим, вы двигаетесь в зоне контроля стрелки с ограничением 60 км в час. Если фильтр OSL установлен на значении 0, то при движении со скоростью 61 км в час и выше устройство будет оповещать вас о необходимости снизить скорость. Внимание! Стрелка. Лимит скорости 60. При значении OSL равным 10 устройство оповестит о необходимости снизить скорость только когда вы поедете со скоростью 71 км в час и выше. Если отключить OSL, комбо не будет сравнивать вашу скорость с лимитом на участке и, соответственно, не будет выдавать предупреждение Внимание снижайте скорость фильтр OSPD, который заботится о вашей безопасности. Устройство будет выдавать вам голосовое сообщение Внимание, снижайте скорость при превышении установленного значения. Рекомендуем значение 120 км в час. Также существует режим Extra Mute для тех, кому нужна тишина в салоне. При включении данного режима дисплей работает в штатном режиме, а все изменения дорожной ситуации обрабатываются одиночным бипом, призывая вас взглянуть на дисплей.